Сегодня к нам пожаловал э, чемпион мира, чемпион Европы, участник пяти Олимпийских игр, Андрей Дереземля. Такая встреча как диалог. Вы можете задать ему вопросы узнать, как Андрей Долиземля достиг вот таких вершин спортивной в своей жизни. Очень были интересные вопросы задавали Андрею, и Андрею старался ответить, чтобы дети понимали, что у них тоже есть шансы достичь таких же результатов, если не больше. Сегодня у нас проходит чемпионат области среди маленьких деток, которые играют в шахматы, и сегодня у нас очередной день, а завтра будет награждение. Вот. И сегодня детки у нас играют в шахматы и участвуют в в области. Мне пришла такая картина, что Андрей – приветный человек, который нормально может играть и умеет общаться с таким, как я. Возрастом. Я как член Национального комитета хожу в комиссию ответов, нам поручили провести ряд мероприятий с целью популяризации спорта. Вообще основная цель этого праздника спорта ⁇ это развитие ими под иедой ООО. Прежде всего поставлена задача ⁇ это популяризация здорового способа жизни, образования. Ну и, конечно, что это будет мероприятие, направленное на единство страны, мира, поддержку друг друга. Поэтому вот такие мероприятия будут проходить и в других школах. Хочется все-таки, чтобы люди понимали, что здоровый образ жизни – это здоровая нация, здоровая нация – это процветающая страна.